А до нас в гості завітали Марина Симонова, бізнес-тренер проекту Перспектива та Світлана Ванюхіна, координатор проекту з працевлаштування благодійного фонду Карітас. Доброго ранку, Доброго ну, ранку! І, власне сьогодні домовилися поговорити про таку. А скажімо, актуальну насущну для нас тему як ярмарка вакансій, яка буде наскільки я пам'ятаю, в суботу цю двадцятого февраля набудя ведісен Спейськаворкін В цю суботу буде абсолютно все безплатно. Це соціальний проект. Ну і власне ярмарка вакансії вже з назви можна здогадатися, зробити якісь логічні такі складні висновки, що будуть там якісь можливості. Ну, скажімо, загалом обирайте, що хочете, а, так буде, буде, скажімо так, можливість знайти собі вакансію за а, ну за духом, яка тобі підходить. Uh -huh. а, розкажіть детальніше, як це все буде проходити. 25 февраля, начиная с 10 утра до 6 вечера, будет проходить ярмарка вакансий у нас, где будет 6, за время ярмарки у нас будет 6 спикеров с лекциями различными абсолютно, от того, как пройти собеседование, как пройти стрессовое интервью, будем играть в игры, так и историю успеха, как, собственно, может быть, начать свое маленькое дело, Алексей Филипенко расскажет, как адаптироваться после выхода из декрета и в общем, очень много интересных мастер-классов будет, плюс еще будут постоянные 20 локаций с работодателями, абсолютно разными. И в режиме онлайн вы сможете сразу же пройти собеседование. То есть, okay. если они, они представят все свои актуальные вакансии, вы сможете в отдельной комнате, если работодателя заинтересует ваше резюме, сразу же пройти собеседование. Светлана, а які, чем будете вы заниматься на ярмарке? Uh, ну, мы, как соорганизаторы этой ярмарки, благотворительный фонд «Карета Запорожья» вместе с «Перспективой» организовывают эту ярмарку, поэтому мы будем вместе uh, находиться, рассказывать о возможностях нашего проекта uh, по трудоустройству. У нас есть также гранты для о которых мы расскажем непосредственно нашим работодателям, как карітас Запорожье может помочь работодателям в трудоустройстве переселенцев, какие возможности для этого существуют. Угу. А, тобто можна записуватися, скажімо, не тільки тим, хто шукає роботу, а тим, хто шукає, скажімо, робітників. А как можно записаться от работодателя? Работодатели те, которые уже хотели записаться, записались, и у них будут свои локации. Работодатели, которые просто захотят прийти и пообщаться, они просто вход свободный, они могут прийти, у них будет возможность презентовать себя, пообщаться с ребятами, которые будут приходить и искать работу. То есть в таком свободном режиме они могут общаться. наскільки скажімо, буде практичним ось цей наскільки буде практичною цей ця, ця, ця ярмарка в плані наскільки вона буде насущні проблеми вирішувати та тому що я думаю що не проблема що нема хороших працівників і немає робочих місць Ну, конечно, мы, во-первых, работодатели у нас абсолютно разные от IT-бизнеса до дистрибуционных компаний, поэтому будут абсолютно разные, разные представленные актуальные вакансии. И, а у людей, которые ищут работу, будет как раз возможность включить все, все свое обаяние, всю свою харизму и прямо сразу пообщаться с, со своим будущим работодателем и презентовать себя. Поэтому это невероятная возможность. Еще можно будет по-другому посмотреть и пообщаться с работодателем на которые вы даже не обращали внимания. У них есть интересные вакансии, можно будет это рассмотреть. А я хотела бы еще обратить внимание на то, что в процессе ярмарки можно будет подойти к нашим рекрутерам, которые могут помочь составить резюме, подготовить к собеседованию и непосредственно проконсультировать по поводу вакансий, которые будут представлены на ярмарке. С тех пор, как мы дали рекламу в соцсетях, к нам на почту достаточно много обращений от наших клиентов или от наших потенциальных посетителей ярмарки с тем, чтобы мы помогли им составить резюме. Поэтому мы приглашаем пока еще до субботы есть время либо в проект перспектив либо в Карито-Запорожье, который находится по улице Симафорной, 8, для того, чтобы мы помогли составить резюме, чтобы человек уже пришел с готовым резюме и смог непосредственно на ярмарке уже пройти собеседование. Что это за школа такая самозанятости? Расскажите, это Скажи, это, деталь, деталь. это наверное, ко мне. Или кому где а. Ну, кто кто в чем может разобраться и рассказать нам? Школа самозанятости это проходила такой проект, мы делали от Карито-Запорожье для всех желающих, которые не могут или не хотят работать полный рабочий день, а хотят посвятить себя работе во фрилансе, удаленной работе или частичной занятости. Мы приглашали разных спикеров, разных специалистов в этой сфере, для того, чтобы рассказать о возможностях такой работы, о плюсах и минусах. вот И был, был практич, практический блок, то есть у нас был блок копирайтинга, СММ-маркетинга, и по результатам вот нашего проекта он был довольно таки успешный, и мы его планируем повторить вот весной. А в марте или в апреле у нас вот мы сейчас набираем группу, набираем спикеров, немножко корректируем нашу программу. И я думаю, что второй, второй раз это будет более еще успешно, чем первый, потому что у нас проведена определенная работа над ошибками. Mm -hmm. uh -huh. <кослужа> Насколько дивый так и самозанятости в запырище? Как, вот раз, как раз Запорожье сейчас один из тех городов, которые развивают IT-сферу, она тут только, знаете, расцветает, тут появляется множество работодателей именно в этой сфере. И э, есть специалисты, которые действительно нужны. Вот у нас, например, в Caritas прошли курсы тестировщиков. Несколько человек мы оплачивали эти курсы. И у нас эти люди, они уже трудоустроились здесь же в Запорожье тестировщиками. Ну, правда, они на полный рабочий день трудоустроились, но тем не менее они переквалифицировались. Это была новая для них специальность, и люди нашли работу. То есть сейчас такая вот сфера, как IT, SMM, она развивается. Достаточно, ну, есть, есть куда трудоустроиться, вопреки всем мифам, то, что в Запорожье не появляются вакансии, они есть. Щодо 20 а, таких провідних компаній, які будуть а, представляти свої а, вакансії. А що це за компанії? Маса, нова лінія, зараз спомню, паралель, паралель вок. вока, потім. Айти компания, альфа гравити Agency, потом Power Code, это PowerCode. они да, как раз вот тестировщики, вот это у них тоже такие есть вакансии, проектные менеджеры. Ну также у нас там, э, сетевые, э, сеть аптек, э, сеть э, сеть э, интернет провайдеров, то есть абсолютно разные сферы будут представлены. Словом, буде, скажімо так, з чого вибрати, куди подати резюме. Скажіть, а от щодо роботодавців були якісь вимоги щодо їх вакансій, які вони будуть представляти? Нет, мы старались так подобрать работодателей, чтобы у них вакансии были абсолютно разные и максимально разносторонние. Мы старались не дублировать специфику нескольких компаний, чтобы люди, которые пришли, получили максимальный спектр возможностей. А вот что да, не знаю, там оплаты и тому подобное, у вас был какой-то сенс, ну, что там, допустим, эти послуги не могут и так мало? таком Нет, мы абсолютно были открыты, мы рассматривали эти все вакансии. В принципе, уровень, средний, средний, уровень заработных плат вот, представлен. Никто не супер занижал свои запросы по, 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 по требованиям к кандидатам и не завышены. Uh -huh. Да предложения будут представлены. Uh -huh. А что до а, 6 мастер-классов будет, а кто будет проводить эти мастер-классы? Один из мастер-классов буду проводить я. Это будет презента... мастер-класс по прохождению собеседований. Будет Илона Наныкина. Она будет учить стр... стрессово играть с ребятами по стрессовому интервью максимальной. Илона Мечия. Илона <laughs> может, да, то есть доведет до пика, а потом расскажет, что с этим надо было делать будет алексей Флипенков, он будет рассказывать о возможностях самозанятости с помощью небольшого бизнеса тот на истории своего успеха основан на такой небольшой кофейне будет спикер который будет рассказывать о выходе из декрета как максимально быстро адаптироваться и будет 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 и не помню ну и она же будет рассказывать о целеполагании о а, целеполагании конечно да. целеполагание депалагание, це это как поставить перед собой цель. И, и куда и идти, цели. да? Как, да. как, как грамотно как. поставить цель и как к ней прийти, конечно. А, а, Насколько а, актуальной, скажем, ярмарка на сегодня для запорожья, Ярмарка в Ярмарка, она всегда актуальна, но наша ярмарка отличается от других ярмарок по нескольким параметрам. Во-первых, эта ярмарка проходит в выходной день, потому что обычно ярмарки, которые устраивают ну, центры занятости, они проходят в будние дни, и те люди, даже которые работают на данный момент, но хотят поменять работу, у них нет возможности ее посетить, такую ярмарку. Во-вторых, у нас ярмарка она полностью интерактивна, то есть работодатели будут на протяжении всего дня находиться в, ну, в открытом пространстве – если у человека, в начале, например, у него никаких вопросов не возникло, он посетил тренинг Марины, и после этого тренинга у него вот сразу есть какие-то уже вопросы к работодателю, он может подойти и непосредственно эти, задать эти вопросы. Также эта ярмарка, она ну, не просто такой формат, знаете, работодатели отчитались и ушли, у нас вот мастер-классы проходят параллельно, то есть у нас будет кофе-пауза, у нас будет фото-зона, где человек может сразу сделать фото для резюме или просто фото для фейсбука, вот, ну, то есть она такая Максимально демократична, що ли, я не знаю, відкрита і сучасна. І ми сподіваємося, що максимально много к нам і молодих людей, тому що молодеж це одна з таких уязвимых категорій, яка сталкивається з сложніми в трудоустройстві. І ми хотіли б допомогти саме цій категорії. А скажіть, влаштуватися на роботу під час заходу. цього, Це э, потрібно написати резюме, так, я так розумію, а що далі буде відбуватися? Тобто, роботодавець відбирає якийсь конкретний на резюме, и потом в спивбейсе да, треваючи, як це У нас вызывается? будет выделена отдельная комната в, в каворкинге под прохождение собеседования. То есть у каждого работодателя будет своя небольшая локация, и если они во время такого небольшого интерактивного общения поймут, что в принципе кандидат как-то подходит, они смогут а, перейти в комнату переговорную, где могут провести полноценное собеседование. Угу. Вы, как профессионал в цех справах, взагалі, скажите, какие критерии вы работодавца э, до своих э, рабочих людей. Ну, очень разные критерии. Во-первых, смотря какая профессия и что хочет работодатель. Очень... Что на сегодня хочет работодатель? Очень. Он хочет навыков профессиональных. Ему, ну, вот, если у студентов есть миф о том, что у меня нет... Я пойду сейчас в трудоустройство, расскажу работодателю, что я очень целеустремленный, открытый, готов. Все, этого очень мало. Нужно и обладать какими-то навыками профессиональными. Владение компьютеров, там, телефонные какие-нибудь переговоры, знания языков, какие-то, может быть, профессиональные навыки, если мы касаемся, допустим, IT-сферы, знания языков программирования, тестировщики. То есть очень важно от, отталкиваться от, от ваших навыков. А потом уже включаются ваши личные качества. Насколько вы там коммуникабельный, усидчивый, смотря для какой профессии. Если вы суперкоммуникабельный, открытый, но вы идете на программиста, там вам это не совсем пригодится, и работодатель, конечно, не будет в вас искать такие навыки. Uh -huh. а, ну, я так розумію, що а, одного ярмарку а, для того, аби набути певних вмінь професійних, uh -huh. та які шукає роботодавець, його буде недостатньо. Uh -huh. Я так розумію, що а, десь робите ставку на те, що потім завітають до вас так само для того, аби… Их э, ну у нас в процессе ярмарки предусмотрена презентация наших проектов нашего проекта по, по трудоустройству в Caritas и проекта «Перспектива». Мы расскажем о том, что мы можем предложить людям, которые, допустим, недостаточно каких-то навыков или знаний. Мы можем предложить курсы повышения квалификации. Если человек не может оплатить их сам, мы можем оплатить их. Ну, для этого нужно пройти определенный там отбор, собеседование и так далее. Но все-таки эта возможность есть. А также, да, мы рассчитываем на то, что люди, э, во-первых, перестанут бояться работодателей, ходить на собеседование, перестанут обращаться, перестанут бояться обращаться за помощью к, друг, ну, вот к нам, как э, профессионалам в этом деле, в том, э, что составить резюме, пройти собеседование, как это сделать. Потому что, ну, несмотря на то, что резюме это уже такой документ, который, казалось бы, уже все должны и умеют, но на самом деле это не так. И хотя бы надо, нужно начать с этого, с того, чтобы составить грамотное резюме, чтобы работодатель вообще в принципе в принципе, взял его и просто прочитал, а не отложил, потому что оно ему не понравилось. Захотел перезвонить вообще этому человеку. Это очень важно. Что ж, ему вам. Значит, еще раз нагадаем у 25 февраля в 10.00 в Edison Space Coworking по адресу гагарина3. Мы вас всех ждем. Это невероятная возможность познакомиться с большим количеством работодателей и возможностями, которые у вас будут в, этом, в нашем городе. Що ж, дякуємо вам и uh, рухаемся далее нашим эфиром. За браком эфирного часу. с вами прощаемся, рухаемся далее до наступной нашей рубрики.